станочек ТЧП-6, однотипный с ТЧП-7, он как бы сломался. Ну, сломался не совсем, он требует небольшой подстроечки, так скажем. У него начала стучать голова. Вот это вот. Сейчас я вам покажу, как это происходит. Вот сейчас должен был быть удар, она просто маленечко не доехала сейчас. Это у нас допускать нельзя. Здесь маленький такой нюансик есть, что многие как бы начинают по этому поводу очень сильно беспокоиться, в плане того, что начинают сразу лезть там направляющие, пытаются шлифовать, а то и даже утюг. Утюг — это, я имею в виду, ответная часть направляющей. Ну, это как бы проблема решается, но она должна быть обязательно решена. Вот, и я сегодня покажу как. Вот. Сняв крышечку, и покажу, что тут нужно исправить. Вот. Пока я это делаю, попутно расскажу вообще, каким это дефектом приводит, почему это надо необходимо. Это я, конечно, красиво загнул. Это надо необходимо. Конечно, надо необходимо. Кто ж спорит? Говорить только так, наверное, не надо и необходимо. Так вот, голова у нас опущена. Это, в общем, она должна быть в таком опущенном положении находиться. Вот это. Потому что когда буду выдергивать, буду снимать крышку, крышка снимется вместе с вот этим подъемником, и голова резко упадет вниз. А это весьма неприятно. Итак, что же такого плохого в этом незначительном ударе? Этот станок точит у меня по чистовой, как бы, вот, ну, на чистовую уже выточка происходит. И поэтому даже незначительный такой ударчик уже появившийся, ну, как бы мне совсем не нужен. Вот. А к чему же он приводит? А он приводит к так называемому шилу по передней грани. То есть у нас получается не лопаточка, то есть у нас вот если переднюю грань пилы смотреть, вот она вот не так выглядит, неровно, да, а ее как бы вот так вот выгибает. То есть она, голова при опускании, она не опускается ни прямо и не пришлифовывает переднюю грань, то есть в нижнем положении камня. Она по ней бьет и отходит. И таким образом передняя грань, она вот такая получается, шила, как мы это называем. Вот. И в дальнейшем это приводит к более тяжелому резанию древесины, ну, то есть тяжеловато пилы работают, плюс к этому могут повисать усы всякие там, так называемые, ну, бахрома такая по нижней кромке доски висит, это усы называется. Вот. И
кроме всего прочего, оно при такой ситуации вытачивает не каждую деталь. Вот, а далее аккуратненько вытаскиваем его отсюда. Крышечку. И все, просто в сторону отодвигаем здесь маленечко подальше, отодвинуть его, чтобы он не мешался этот уплотнитель. Просто закрывает он, чтобы туда всякая грязь не летела. Так. Сейчас я его включу. Так, у нас сколько там времени? 6 минут, да? Ну, нормально. Это я тут маленько отвлекся и сдвинул в сторону вот этот блок шестеренок. Так. Вот здесь вот справа, а вот здесь вот справа, вот это у нас тормоз, который я сейчас подтяну. То есть я, насколько понимаю, там вот эта прокладочка снизу, она там вроде как жива. Вот здесь вот прокладочка такая стоит, она вроде как живая. Вот. Я его просто сейчас подтяну вот этой вот гаечкой. Вот. И таким образом устраню проскальзывание вала. То есть, а удар этот получается, когда кулачок, вот этот у нас конкретно рабочий кулачок, я пытался его удержать в рабочем положении и неосторожно сдвинул в сторону весь этот блок. И вот он тогда и соскочила она на вот эту гаечку. Вот. Когда кулачок поднимает голову на самый высокий уровень, с этого высокого места голова вниз опускается с ударом. То есть вал проскакивает на люфте в редукторе. Чтобы этого не происходило, этот вал поджимается вот этим тормозом. Вот и все, как бы. Сейчас я его подожму и поставлю крышечку назад. И удар у нас пропадет. Так.
Там сейчас с одного кулачка на другой перескочила. А так практически. Так, ну вот, все. Пришлось придерживать за вот эту вот штуковину, за вот эту вот, опа, за вот эту вот. То есть я придерживал вот таким вот образом толкатель, чтобы у меня этот блок не выезжал. Потому что нас интересует не этот блок в первую очередь, а вон тот кулачок и вон та кулиса, на которой вот эта кулиса, вот там кулачок, который конкретно стоит на вот этом вале, валу, как правильно. Вот. А сейчас поставлю крышку назад. Сейчас поставлю крышечку назад. Ну да, все. Наверное, проверил просто. Как-то резкость нормально, не нормально. Так вот. Здесь важно установить сразу кулачок на колесике кулиси, которая там вверх ногами. Вот таким вот образом сюда задвигаемся, и там она по шлицам, чтобы попала. Вот. Так. Кроме того, этот удар он же разбивает редуктор. То есть начинается наслаивание одной неисправности на другую. И так далее, и так далее. Постепенно все приходит в неисправность. Если обратили внимание, что там все части смазаны, то есть везде смазка попадает, то есть
смазочная жидкость, которая сюда заливается, она попадает на все трущиеся детальки. Там, чтобы ничего не изнашивалось. Вот точка там вот бронзовая стоит, которая туда все должно попадать, чтобы абразивные элементы все вымывались, и при этом происходило смазывание всех деталей. Так. 17 минут получается. Это у меня заняло. Так что вот еще. Что учтите, что я что-то при этом рассказывал. Вот. Это я сейчас барашек одеваю. Ну что, надеюсь, рассказал понятно. Так что все прогрессивные люди модерна, подписывайтесь, не болейте и ставьте пальцы вверх. Если понравилось, приходите еще.